объекты, опять-таки, такие как здания, больницы, и это все касается и Запорожской, и Харьковской, и Херсонской. Но если я вам озвучу это, тут карта Паю, парадной позиции Паю, это отсечение того, что мешает. Это запустит изменения, и это уже как бы зависит от людей. Ведь они же могут это сделать хоть завтра. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо. З вами Яліна Захарченко. До нас приєднується Марія Ланг. Пані Марія, рада бачити Намасте. Намасте. Зараз дуже хотілося би поговорити з вами про майбутнє наших деяких територій. Саме мова буде йти про території, які або повністю, або частково окуповані на сьогоднішній день в Україні. Що чекає на них як в ближчій, так і в більш далекій перспективі? Давайте розпочнемо з Запорізького напрямку, Запорізької області, що відбуватиметься тут, ну, давайте будемо смотрети на місяць фівра. Запорожська область, Харківська область. Херсонская, Днепр, Донечина, Луганщина. Донецк, Луганск. И давайте Суммы посмотрим. Сумская. Так Сумы. Донецк. Луганск. Так, первая у нас была Запорожская, Харьковская, Херсонская. Так, что у нас еще было? Запорожская. Давайте... Ой, ну, мои друзья, до конца февраля те же ситуация будет в этих областях Будут подвергаться дальше обстрелам. А, будут подвергаться обстрелам объекты, опять-таки, такие как здания, больницы. И это все касается и Запорожской, и Харьковской, и Херсонской. В Херсоне будет какой-то сильный прилет, после которого будет очень много раненых. Возможно, это будет больница. Так, Днепр. На Днепровском направлении активно работают сейчас агенты ФСБ, вербуя людей. То есть там прям вот активнейшая работа по вербовке, по тому, чтобы совершать дальше теракты. То есть тут вот опасность больше, я бы сказала, терактов. Не сколько от прилета, а сколько от, от того, что люди подкупленные будут делать неадекватные вещи. Что касается Донецка и Луганска, ну я уже говорила, что шансов, честно говоря, вернуть нам Луганскую область их очень мало. Тут на нее вообще выпадает смерть. То есть, как будто мы ее похороним, мысленно похороним. То есть, пока не видно, что Луганск вернется, на Донецком направлении будет очень много разрушений. То есть Донецк действительно будет оставаться очень горячей точкой. Гораздо горячее, всем, чем все предыдущие области. И там э, могут быть обстрелы по близ, близлежащим населенным пунктам, которые будут просто стирать с лица земли. И вот по их методике кабами они будут бить для того, чтобы просто уничтожать, ну, чтобы люди оттуда уходили, то есть сделать полностью непригодное место для существования. Вот это ждет приграничную территорию Донецкой области. Но в Луганске э, будет чья-то смерть, то есть будут кого-то хоронить. Э, то есть там тоже произойд, произойдут, но тут больше это напоминает, что это на самой Луганской территории, которая сейчас оккупирована. И э, последнее у нас было это Донецк, да Луганск и Сумская область. На Сумскую область сейчас пойдет огромное подкрепление, потому что через нее идут военные, я так понимаю, на Курск. Поэтому туда будет большая поставка оружия, там будет наоборот все усиливаться, укрепляться. То есть самое благополучное сейчас будет направление в плане усиления военного. Самый сумский напрямок, так? Да. А І по Дніпру сказали, чи, чи пропустили? Так, да, я сказала так. по Дніпру, що там йде активна е, е, вірбовка агентури. Так, так, так. Угу. Для завершення терактів. Щодо загалом майбутнього цих територій, зараз давайте зосередимося ж таки, та це більше м, Донецька, Луганська область, в перспективі декількох років. что чекає на эти территории. Луганск не возвращается пока что. Не вижу луганскую территорию, луганскую область к возвращению. А вот по Донецку будет заключено какое-то соглашение. Или по всей Донецкой области, или по части ее. То есть тут идет какой-то союз, который заключается. И, возможно, давайте посмотрим, будет тут привлечение миротворцев на эту территорию. Возможно, привлечение миротворцев какое-то успешное отделение то есть что-то то, -то какая-то часть этой территории нам вернется и мы успешно ее защитим оградим то есть все-таки с донецким направлением могут быть и положительные новости а вот луганская пока что не видно то есть эта область на пока вне доступ не доступит для украиныева что выправится ця ситуация с часом Зараз хотілось би перейти до питання перемовин. Дуже багато зараз різних розмов про ймовірні перемовини. А, і все ж таки хотілося б розібратися, чи впродовж цього року все ж таки відбудуться перемовини за участі Росії, України і ну, ймовірно США. совместных не будет. И может быть по очереди США будут со всеми переговариваться, но до совместного круглого стола дело не дойдет. То есть решение будет принимать в большинстве США, или все-таки Россия и Украина принимают в этом участие, или просто будут ставить перед фактом? Дело в том, что США выдвинет программу как ультиматум, которую будет настаивать, чтобы приняли обе стороны. Естественно, она в какой-то степени может не устраивать нас, она будет категорически вообще не устраивать Россию. Но тем не менее, как сегодня мне показывал расклад, нужно полагаться в вопросе принятия этой программы не сколько на факты и свои, на свое мышление, сколько на интуицию. Вот если оно откликнется, если будет ощущение, что все-таки это правильно, можно на это пойти, то нужно так делать. То есть тут придется нам эту программу воспринимать больше интуитивно, чем пропускать через здравый смысл, потому что Тут много будет сопротивления, много будет противоречий, которые, с которыми люди не захотят смиряться. Ну, например, тому, чтобы уступить какие-то территории, в том числе, вот, например, Луганскую. Дорогие мои друзья, на самом деле, если вы хотите быть в курсе всех событий, которые сейчас происходят в пространстве нашей страны, в мировом пространстве, но больше мы, конечно, говорим о Украине и, и городах Украины, эта вся информация есть у меня в ведическом календаре. То есть прогнозы оракула матрика, прогнозы РУН, понедельно, помесячно, на все, что будет сбываться в Украине. Астролог работает, подсказывает, какие дни благоприятные, неблагоприятные, для чего. Там освещено много очень, духовных тем и по астрологии, и про, и по ведическим постам, и по ведическим праздникам. То есть настолько в этом году календарь насыщен информацией, знаниями, и пользуясь им, вы можете действительно и правильные решения принимать, и узнать очень много нового, чтобы интегрировать это в свою жизнь. Поэтому календарь можно купить у меня также на сайте, там очень недорого он стоит. Это годовая подписка, и вы будете все время на связи и со мной, и с моей командой, и будете в курсе всего, что происходит. Потому что все расклады, в первую очередь, я делаю для тех, кто в этом календаре. Так, всю інформацію можете дізнатися. Внизу під цим відео теж буде посилання на е, в соцмережі і Ютуб-канал нашої прекрасної гості. Туди можете теж знайти е, контакти і написати. Зараз також ми зараз проговорили про багато українських територій, і все ж таки хотілося б згадати і про Крим, що власне відбуватиметься в Криму, що чекатиме на нього у найближчій перспективі. Крым ждут обстрелы, очень сильные. Выезд людей. Очень многие люди потеряют деньги, недвижимость. Вернется карма обратно. Крым будет отрезан от энергосистемы. То есть произойдет нечто, по причине которой Крым не будет получать ни электроэнергию, ни воду. Возможно, даже и топливо. И чем закончится ситуация для Крыма? Проблемы с водой будут очень сильные. Ситуация закончится тем, что по Крыму будут вестись отдельные переговоры. То есть это будет требовать дополнительных усилий и проведения отдельных переговоров конкретно по Крыму. Но Украина там проведет ряд... Своїх операцій, которые повністю Крим обісточить. Також хотілося б трішечки повернутися до попереднього питання. Ви там говорили про те, що будуть зокрема, Трамп буде проводити перемовини як з Росією, так і Україною. Але тут ключовим є те, що знаємо, що Росія на превеликий жаль часто. Каже про те, що готова йти на певні умови, але їх не дотримується. Чи на сьогоднішній день є а, якісь рішення а, особисто в США, як вплинути і як змусити Росію піти на ті угоди, на ті умови, про які власне будуть домовлятися? Да. Ну, якщо я вам озвучу ета, тут карта паю. парадной позиции. Паев – это отсечение того, что мешает. Отсеч, отсечение всех тех людей, которые мешают провести эти переговоры и мешают России согласиться на условия США. То есть мы можем тут говорить о том, что они будут кого-то устранять. Или устранение даже не обязательно убийство, да, могут кого-то посадить в тюрьму. Ну і так далі. Тобто буде обмеження і, как би бы сказати, відсічення тих людей, які допомішають. Цієї інформації достатньо. Думаю, що поглиблюватися не будемо, а краще будемо чекати вже офіційної інформації. Також дуже багато у нас запитань про. Майбутнє Росії, а саме в більшості побудови цього питання звучить: чи буде загалом існувати Росія як держава у майбутньому? Смотрите, будет ли существовать Россия, тут выпадает фонема огни в перевернутой позиции, то есть стихия огня будет очень по отношению к России агрессивна, а Агния, это вообще эмоции, это конфликт, это когда люди раздраженные выясняют отношения на эмоциях. Да? То есть, скорее всего, что Россия останется существовать, но очень много республик начнут между собой выяснять отношения или выяснять отношения с Москвой. Это приведет к тому, что они обособятся. И в России Россия будет существовать с новым руководством этой страны в новом виде. А... Как это будет выглядеть? Это будет что-то новое, это будет новый этап тоже их существования, их жизни, проба чего-то нового, того, что они раньше не делали. И, кстати, большое привлечение иностранцев. Но иностранцы могут быть как, опять-таки, мигранты из ближлежащих стран, может быть, это будут мигранты и из других стран. Но, то есть, тут какое-то очень э, сильное влияние иностранцев будет. Новое керивнедство России не тяжелее на Украину такого не будет. У нас ризику того, что снова они может через какое-то время на нашей территории? Нет, будет с новым правительством будут заключены договора, и они не будут уже иметь той мощи и тех возможностей, которые имел Путин. То есть они будут существенно ограничены, поэтому войну они уже затевать не смогут. Про яку кількість років зараз йде мова? Ми зараз дивимося на майбутнє. Це майбутнє перспективи 5 років, десяти років. Это окончательно, это все произойдет в течение 20 лет. А распочнутся эти изменения, когда? Они начнутся, их запустит процесс, когда будет свержено существующее руководство когда Путина уже не будут переизбирать президентом. Вот как только там будет новый президент, хоть какой, это запустит изменения. И это уже как бы зависит от людей. Ведь они же могут это сделать хоть завтра. Это уже зависит от воли людей. Поэтому чем быстрее это начнет происходить с тем моментом, как только существующая власть или... ну, грубо говоря, или их в тюрьму посадят или их отстранят от, от власти. То есть всё у верхушки власти зависит, как быстро она поменяется. И с того момента запустится вот этот двадцатилетний цикл на полное изменение внутри этой страны и самой страны. Тобто -то на сегодняшний день цей процес ще не є запущеним, тому і не можна сказати про те, коли це власне відбудеться. Пока пока у них якобы пути во власти нет. Угу. А, що ж, але пам'ятаємо ваші слова, що у США теж є якісь плани прибрати різними методами когось з влади Росії. Сподіваємося, що власне це і буде тим початком, про який ми зараз говорили: початком до глобальних змін у світі. Тому що, на превеликий жаль, Росія впливає своїми діями на весь світ в цілому. Я дуже вдячна вам, пані Марія, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Мені надзвичайно приємно було сьогодні з вами тут зустрітися, почути ваші слова. Дуже багато інформації важливої ми сьогодні почули. Вдячна вам дуже. До зустрічі. Так, звертаюся ще до вас, хочу нагадати, любі наші глядачі, про те, що у Марії Ланг є свій Ютуб канал. Доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу, лишайте свої запитання. Якщо просто хочеться щось написати: приємний відгук, не дуже приємний відгук, все пишіть, все читаємо, все будемо приймати до уваги. Будемо раді і вашим вподобайкам. А найголовніше, знаєте, все ж таки, бережіть себе і до зустрічі у нових ефірах. До побачення!